Включил. Включил. Друзья, всем привет. Целое утро вот так вот. Целое утро. Не знаем, куда себя деть. Во, все, можно. Вот. Попытка номер 5. Друзья, всем привет, всем доброе утро. Да, вы на канале Чернова ТВ. Эта ночь, которая была сегодня, это была просто crazy. Я не знал, куда себя деть. Этот кашель меня сводил с ума. Да, Зая? Да, ужасно кашлял. Я каких-то 3 часа точно кашлял. Я не знал уже, куда себя деть. Этот кашель такой ужасный, до рвоты. Как будто ты с кашлем, у тебя вылетают легкие. Я уже окно открывал, уже сидел около окна вот так вот, с открытым окном, чтобы подышать этим, как сказать, сырым, мокрым воздухом, свежим. Это не помогало. Я не знал, что с собой сделать. Но потом как-то бас и резко прошло, да? Ну да, как резко начинается, так же резко заканчивается. Приступ этот. Вот. Утром встал, проснулся, то же самое. Пью кофе, и иной раз приступ есть. Кашляю очень сильно, иной раз приступа нету. Кашель непонятный, то сухой, то мокрый. Вот, сейчас буду звонить семейному врачу, говорить, что антибиотики эти, которые мне выписала она, они, мне кажется, не помогают. И пускай она меня направляет не на рентген, а уже направляет на полностью это, как же, обследование. Компьютер. Да, уже пускай меня направляет на компьютер. Потому что странно, кашель не проходит. Он бывает то лучше, но эту ночь просто, друзья, это не передать. Я сидел и мучился. Вот такие вот пироги у нас пока что. И наверху у нас вот до сих пор перфоратором делают ремонт. 9:30 у нас было с 5-го этажа. Доброе утро, подъем, хватит спать всем. Только что я хотел записать Максимку в парикмахерскую, чтобы его постригли, чтобы ему сделали модную прическу. Но мне сказали, что у Максимки, у 3-летнего мальчика должен быть с собой негативный тест. Я объясняю, как 3-летний мальчик может плюнуть или как это можно сделать. Он говорит, мы это не придумали, это придумало наше опять правительство. Так, можно потише? Макс, выключи. То, что в парикмахерскую пофиг вам, год, или вам 12 лет, или 90 лет, у вас должен быть или сертификат, или у вас должен быть экспресс-тест неположительный. Приветики. Оба. В общем, мы не знаем, чем нам заниматься в такую погоду. Мы сбежали из дома, потому что перфоратор работает. Дома шумно, не пообщаться. Я начала смотреть сериальчик, «Хрустальный» называется. Работаю, стараюсь как-то уже входить в колею. Кстати, да, вчера, да, спросили, что за заказы мы развозим, не поняли люди. Ну, во-первых, очень много людей новых появляются, да, и, ну, это понятно, мы в каждом влоге не говорим о работе. Мы занимаемся продукцией компании Greenway, и ее у нас можно заказать любую, что хотите, в любой город, в любую страну. Мы отправляем вам, да, вот. То есть у нас можно и в команду присоединиться, у нас достаточно большая команда по всему миру, и мы обучаем и работать, и также можно продукт просто у нас заказать. В общем, кому интересно, пишите. Каталог могу высылать в WhatsApp, вы можете смотреть, что мы предлагаем. И вот эти заказики люди заказывают, они нам приходят, мы заказываем из Чехии или из России, все пакуем и развозим по клиентам. В Лиепае доставочка бесплатная, прям вот из рук в руки. Вот. И мы не знаем, чем заниматься вот в такую погоду. Неделю обещают дождь. Вот там уже очередь образовалась, надо идти. И так как у нас есть сертификаты, мы решили зайти в депо. Очень давно здесь не были. А в депо нам есть что посмотреть, да? Да, мы хотим кое-что посмотреть. Так, я взяла ли я телефон? Понравится, то мы это купим. А, слушай, а документ мы не брали? Ну, я думаю, что здесь прокатит без документов. Нет, люди показывают документ. Придется сейчас ехать домой за документом. Да,
Не- В одном магазине пускают без документов, а здесь вот нужно именно или паспорт, или ID-карточка. У нас нет машины, Водительские права не подходят. Ну так я тоже, у меня с собой прав нет, я бы тоже не я зашла. говорю, каждый магазин, у каждого свои правила. Да? Мы сейчас едем за Получается так. документом? Ну а что, получается домой едем. Ну что, съездили за паспортами, взяли, и сейчас идем в магазинчик. Наконец-то мы вошли. Да. Ужасное чувство, да? Не, ну сейчас вот тоже стояли две бабульки. У них этот Пойдем QR-код. там без людей. QR-коды есть. А попасть они не могут, потому что они не знали, что нужно с собой взять документ. Да. Нет, ну вообще на самом деле, На самом деле конечно, это правильно, нужно, да, что... Ну как правильно? Логично, скажем так, что нужен документ, и везде об этом пишут, что нужен документ. Просто люди невнимательны, так же, как и мы. Ну, Потому что, по идее, без документов этим QR-кодом можно воспользоваться. чужим можешь воспользоваться, да. Или шли по WhatsApp и все. Ну, конечно. Серый. Нету, да? Короче, с декабря нам нужно ставить зимние покрышки. У нас обычные металлические диски. И нам нужно купить типа вот такие колпаки. Ну, я Мы хотела хотим- черные. Да, мы хотим черные, а здесь черных нет. Не, ну есть вот такие вот черные. Ну, вот такие бы черные, но Ну да, без серой, серого. да, французской этой. у нас по городу очень видно, что у людей украшены окна очень рано. Получается, ноябрь месяц, а у людей уже вовсю фонарики висят, окошки украшены. Смотрите, какая милота. И даже блогеры многие пишут. В Инстаграм читала, что прям максимально рано у людей настроение новогоднее. Но я думаю, что это потому, что люди сами хотят себе его устроить, хоть какой-то праздник. Но у нас пока на самом деле не возникает желания, например, поставить елку или украсить окошки. Такого желания пока нет. Максик, я тут! В магазинах уже вовсю красота. Единственное, что, может быть, я бы уже поставила на окошко какие-нибудь вот такие штучки. Это я люблю заранее ставить. Это мне кажется, знаете, так уютно. Вот столько всего, но здесь еще, получается, вывешивают только, еще не включили ничего. Я хочу жить. Да, скоро праздник. О, Мита! Мишка, да. А вон там елочки. Нам, кстати, о, да, снеговичок. Нам, кстати, нужна новая елка. Каждый год мы об этом говорим. Но знаете, какую елку мы хотим? Что наша елка ей 100 лет точно. Я, кстати, не вижу здесь такую елку. Нет, это не елка, дочь, это сосна. Вот так. Такое что-то, что у нас, тоже нет. Это тоже нет. Я знаю елку, которую я хочу. У нее иголочки. Вот знаете, они больше вот на такие иголочки похожи, как Смотри, настоящие, да? Пойдем, обойдем. смотрите. Ту, которую мы хотим, она, конечно, самая дорогая будет. Потому что вот у нас такое, да? Такая солома. Нет, тоже нет. Вот. Это, ну, Полин, ближе, да. Это ближе уже к тому, что мы бы хотели, да? На иголочки похоже. Но какая-то она лысая. 99. Снег нет. Черная. Ну, это тоже, это просто... А вон там пойдем посмотрим иголочки. О май гад. Ну, вот эти похожи на нормальные иголочки, кстати, да? Я эту елку. Она прям такая Надо что-то. плотненькая, да, Полин? Посмотри. Да, я хочу ее. Вот, ну да, она стоит 250, Золотая. нет, даже будет 279. Золотая елка. Тише. Не кричи, зайка. Ну смотри, да, Полин, вот там иголки пушистые, некрасивые, а здесь такие, как колюченькие, как колючки, да, прям такие, Да, мама. похожи на настоящую елочку. Смотри, золотая елка. Да, вот это мне нравится. Единственное, что такого размера, конечно, нет. В 2 раза меньше она должна быть. Ну, потому что комната, да, небольшая. В общем, да, пойдем дальше. Все мы посмотрели. Как мы каждый год берем по одной игрушечке
как традиция новогодняя. Это мы попозже возьмем. Сейчас нам не надо. Когда елочку будем наряжать, тогда. Я даже не знаю, в каких оттенках мы хотим в этом году елочку. Но разберемся. Пока у меня нет предпочтений. Может, беленькую. Не знаю даже. Напишите, у вас в этом году елка в каких оттенках будет. Думали уже или нет? Сейчас мы приехали в Ксенукай. И тоже здесь посмотрим колпаки, да? ССС. И елочки. Ну так, на всякий случай. Потому что здесь 50% на декорации рождественские, на елки и на всякие фонарики. В общем, погуляем и здесь. Да? Купили мы Насюшке колпаки. Или тебе, или мне. Да, посмотрим. Потому что она хотела именно черный, Ну, а вот всё здесь равно. вот серенькое такое. Потому что у меня есть старые колпаки, которые у меня Пойдём стоят дальше. на моей машине. Они именно чисто черные. Так что, если ей понравился те больше, то дам ей те. А если Давай. нет, то... Ну, хотя те старые, а эти новые. И тоже красиво будет, кстати. Хорошо. Что я пью? Я не знаю, где твои вся, вот все. Это тебе надо пить, это тебе надо пить. Короче, друзья, дозвонился я семейному врачу. Семейный врач сказал мне, чтобы я продолжал делать ингаляцию, чтобы я продолжал пить вот эти вот таблеточки. Ультракод, да. Настюша сейчас съездила в аптеку, она мне купила ацетелон. Это что за? Это именно от кашля. Потому что кашель на самом деле невозможный. И еще мне семейный врач сказала, чтобы я записался. Кому за? Что-то там, пульмонолог. А где мы? Пульмонологу. А где мы лекарства для вен синенькое? Для вен? Так вот же. Нет, еще. Синяки, вот. Нет. А что еще? Мы купили. Детролекс. А, вот у нас стоит вот здесь вот. Вот. Как? Еще раз? Детролекс. Не Гетролекс. Кому записаться? Пульмонолог. Пульмонолог. Он у нас находится на Алдору поликлинике. Один-единственный врач в городе по легким. И поэтому я записался, и мне получилось записаться только на 23 число. Опа. Вот. Потому что семейный врач вообще мне сказал, что мне уже, может, он скажет, что мне нужно носить с собой аппаратик, чтобы когда приступ кашля, и пшикаешь, дышишь, и тогда все проходит. Но это уже получается астма, правильно? Это не надо. Это не... Вот так вот. А, Настюша Да, мне пей еще... тогда эти тоже 25 капель, как я. Ну да, я лекарство уже выпил на 70 лет вперед, Ничего Зая. страшного. Вот, и Настюша мне сделала мед, лук, и он уже дает сок. Я еще съездила, купила редьку. Сейчас тоже сделаем углубление на как это называется? Положим туда мед, и будет тоже сок. Тоже будешь пить каждые полчаса, все будешь пить. Так, это нужно пить это? Да, это надо сейчас, сейчас. потому что не на ночь это надо. А еще мне нужно пить последнюю таблетку антибиотика. Короче, просто жесть. А еще у меня, честно, какой-то депрессняк. Это я сейчас буду пить. Вечером также. Вот, честно, у меня какой-то депрессняк. Я не знаю, с чем он связан, но мне что-то ничего не хочется. Хожу, грущу, ни с кем не общаюсь. Весь в себе. Не знаю, что делать с этим. Знаю, что многих после вакцины накрывает депрессняк и после болезни. Да? Может быть. Можешь пополам вот это? Да, я тебе сейчас сделаю. Делаем отверстие в редьке. В редьке. Я спросил. Помыл ее? Да, я ее помыл. И что сейчас? Сюда нужно будет класть мед? Ага. Ну окей. Чем глубже, тем лучше. Смотрите, отверстие есть. Теперь нужно туда положить медик. Целую ложку дай, как думаешь? На целую ложку кладем меда. Меня греть тебе? Опа! Ну и что тогда?
Все, пускай стоит. Оп. Ну, Давай, знаешь, что сделаем с тобой? Еще положи, не? хватит, куда? Давай руки. Ой, это я не буду пить. Это самое... Меня не волнует. Все, А. через полчаса еще. Так, ну что, выключатели мы сняли. Да, Максимка, раз. Второй выключатель сняли. И третий сняли. Это у нас все находится в коридоре, на кухне. Посмотрите, что у нас вокруг выключателя происходит. Это наши дети своими этими всеми тенями, тоналками бегут в ванну, включают свет и моют свои пальчики. Сейчас мы будем все это красить. Что? Хорошо, что у нас всегда дома есть валик. Я знаю, что он нам всегда нужен, да? Да. И очень хорошо, что у нас дома есть белые стены и белая краска. Когда можно постоянно взять и все это быстренько, резко подкрасить. И сделать быстренько заново, вот как Настюшка говорит, евроремонт. Максим, пожалуйста. Вот, берем валик и начинаем подкрашивать стенки. Здесь уже, мне кажется, слоев 10. Хорошо, что у нас такие обои, которые можно постоянно подкрашивать. Ну вот, видите, все здесь розовое, коричневое. Это все эти тени, тоналка. Что еще у есть девчонок. Идеально было бы классно взять и полностью перекрасить все стены большим валиком. Но я сейчас этим заниматься не хочу. Это нужно тогда застилать пол, отодвигать мебель. А вот мы взяли такой маленький валик, и мы просто маленьким валиком замазываем все эти грязные места. Покрасили все стены, кроме детской. Детскую покрасим завтра. Сейчас мы здесь устанавливаем обратно выключатель. Да, Максим? Да. О, Зая, ты кушать делаешь? Я кушаю. Нифига себе. Это мне, да? Какая порция? А ты что будешь? Окей. Слышишь, когда мы уже сможем убрать эту аптеку, она меня раздражает. Мне кажется, когда мы ее уберем, мы сразу же все выздоровим. Мы пьем витамины. Да? Ну ладненько. Друзья, мы все будем кушать, да. Я хочу пораньше сегодня сделать видео, так что пораньше мы сегодня чуть-чуть сегодня заканчиваем видосик. Так что спасибо, что вы у нас есть. Пишем комментарии, делимся видосиком, да. И давайте, друзья, увидимся завтра. И спасибо вам, конечно, за лайки, за пальчики. Давайте, до завтра.